На Тверь обрушился ураганный ветер. В воскресенье, в понедельник днем порывы достигали 22 метров в секунду. Тверские остановки проверку на прочность не прошли. Вот так теперь выглядит конструкция на проспекте Калинина и на бульваре Нагина. В ближайшее время их починят, сообщает администрация города. Департаментом дорожного хозяйства сейчас проводится обследование улично-дорожной сети на предмет и масштаб повреждения. В ближайшее время все элементы улично-дорожной сети будут приведены в нормативное состояние.